Боится же Тафи. Тафи, ты своим взглядом пугаешь. Полчаса пытаюсь дозвониться, записаться. В конце августа, вот, когда мне Стас сделал предложение, ну, уровень сложности я, конечно, выбрала. Охраняет дверь. Сюрпризик. Романтический ужин. Давай, моя брусничка. Всем доброе утро. Смотрите, один хочет гулять, а второй хочет играть. Вот, я сама не знаю, чего хочу больше. Я еще не проснулась. Но я уже оделась. Сейчас Стас выйдет, и мы пойдем на улицу. Да, Фаня, господи, да что ж такой сладкий-то? Улыбнись. Меня Стас вчера спросил, почему все игрушки пищачьи? Нет ли не пищачьих? Я говорю, есть. Но Сэдди обожает вот такие вот. Слушайте, как он его... Он вообще вот... Я его даже сжать не могу. Не то, что вот... Чтобы звук был. Тафенька заинтересовался. Он такой, так, у меня план. Я отбираю мяч. Мы идем на улицу. Тафи? Мне кажется, ли я с Эдики по носу попала? Ой, ты сюда. Ну, Тася, ну как я нагибаться буду? Ой. Прям так хочешь уже, да? Ну, сейчас, может, Стаса ждем, котик. Ну, неси сюда мяч. Боится же Тафи. Тафи, ты своим взглядом пугаешь. Посмотри, Сэдичка не знает уже, с какой стороны подойти. Я смог. Ой, это что у меня? Надо на широкоугольную снимать. Ай, Тафи, смотри, какой мячик. Мячик какой классный. Опа. Ну вот и Стася. Ой. Сэдичка, ты такой молодец. Ой. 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 Мамка, ну ты поаккуратнее. Опа. Ну неси. Сегодня холодно, да? Холодно, да. Как и все предыдущие недели. Не надо, тут ляли. Ну, та неделя была полностью холодная. Это уже сегодня среда, уже половина недели. Да, это предыдущая? Холодно было, когда мы с тобой с палаткой на озере, помнишь? Да. Это было, по-моему, даже с пятницы уже было прохладно. А до этого было жарко. Да, на пляж можно было купаться. Не бояться, что что-нибудь отнимется. Да, давай, Сэдди. А гулять-то пойдем, Сэдди? Гулять. Сэдди, гулять пойдем. Марти, доброе утро. Господи, полчаса пытаюсь дозвониться, записаться в поликлинику. Это всегда очень долго. Я решила опять заснять завтрак. В общем, сегодня у нас творожная запеканка. Здесь я недавно делала такой клубничный джем. Не знаю, что из него вышло. В общем, как-то мало добавила ингредиентов. Такой немножко жиденький. Вчера малинку купила. Первый раз, ну, знаете, она не очень сладкая. Где-то полкило, 240 рублей.
Стараюсь теперь всегда на завтрак разнообразную тарелку с фруктов. Вот эти дыни мы полюбили, черешня. Вот я сверху сделала Стасу тост с маслом и с этим вареньем. Сверху посыпала малинкой. В общем, тут у нас клубничное варенье с малиной, ничего не интересно. Это сахарная пудра, потому что малина что-то такая, совсем такая никакая. Себе еще бутербродик сделала. В общем, пока я готовила, немножко проголодалась, в общем, немножко потрескала бутерброд. Так, в общем, Стас поехал по делам, и потом он на тренировочку едет. Мы с Плюсом дома, я тут уже немножко прибралась, но вон Марцуха лежит. Кстати, смотрите, у нас скоро распустится орхидея. Я ее, не знаю, месяца 3 назад, наверное, пересаживала. Плюс я еще каждую неделю удобряю вот таким вот удобрением. Плюрамелен покупала. Значит, сначала необходимо протереть все листочки от пыли, и после уже опрыскивать на корни и на листочки. И мне кажется, если честно, вот этот спрей-активатор, как он называется, он реально очень хорошо работает. Потому что вот они у меня как-то сразу стрелка пошла. Ну вот я говорю, после того, как я пересадила, добавила еще земли специально для орхидеи. И вот давайте сейчас я быстренько протру листочки. У меня такое ощущение, что вот это вот кто-то из котов погрыз. Я не знаю, может просто... Очень много корней пошло. Прямо жила у нас орхидея. В прошлом году она у нас расцвела в конце августа. Вот когда мне Стас сделал предложение, мы приехали с палаток. Я так удивилась, потому что, если честно, мне казалось, что она уже у нас как-то не зацветет. Но тогда я вообще ничем не пользовалась, просто ее поливала. Так, ну и все, теперь... Ой. На подоконнике не делаю, потому что он очень сильно пшикает. У меня потом все окно вот в этом средстве. На сами цветочки нельзя им пшикать. Пусть теперь стоит. За окном у нас снова пасмурно. Да. Кстати, по поводу картины по номерам. Вот я начала ее делать, но она показалась мне такой посложнее, чем предыдущая. В принципе, я не поняла, как мне удобнее, когда она с подрамником или без подрамника. Вот. И еще начала также делать вот эту вот картину с пионами. Сложно. Ну, уровень сложности я, конечно, выбрала для новичков не маленький, третий, по-моему, из 4, по-моему. Или там, не знаю, какая градация, может, из 5. Но тут очень много мелких деталей. И вот, когда была у нас один день, такая хорошая погода, я прям на улице сидела на качели и красила. Как раз света было много достаточно. А что вот это вот? А что вот эта моточка такая сладкая лежит? Стася скоро ну как скоро? Ну да, а вообще у меня есть идея, мне почему-то захотелось сегодня сделать какой-нибудь такой некий сюрприз для Стаса. Я продумала, что я хочу вот этот стол переставить туда и приготовить какую-нибудь, типа, итальянскую еду, ну, такую легкую. Вот. И когда Стас придет, в общем, я все уже накрою на стол, оденусь, подкрашусь и, в общем, буду ждать. Поэтому, ну, у меня еще время есть. Мне сейчас надо будет быстренько сходить в магазин, пару ингредиентов купить. И, ну, я еще точно не знаю, что я хочу, но у меня есть определенный план в голове. Ну, и потом, в общем, покажу, как у нас получилось. Я просто жду, когда дождик немножко закончится, чтобы быстренько съездить в магазин. Я думаю, на самокате съезжу, чтобы это было гораздо быстрее. А вот у нас тут Дафонька лежит. Охраняет дверь. Так, ну ладно. В общем, пойду потихонечку собираться. Напишу список, что мне надо купить. И буду приступать к сюрпризу.
Так, сегодня я решила сделать вечером такой небольшой сюрпризик. Романтический ужин. В общем, я перенесла стол, чтобы это было как-то более торжественно. Знаете, поставила свечи. Стас должен приехать где-то в 9:15. Вот. Но я забыла о том, что у нас как бы белые ночи, у нас как бы еще не будет темно в это время, но все равно поставила. В общем, здесь я сделала, отварила яйца, тунец, лук, какие-то там специи. Это я положу на вот эти вот брускеты, то есть это чиабатта, но я их не поджаривала, если честно, потому что мне показалось, они там, знаете, такие хорошенькие. Капреза. Так, понятно. Здесь брускеты, ну, как бы с капреза. Это, кстати, базилик с огорода. Так, тут черешенка, салатик. Но я решила, знаете, такой легкий ужин. И еще я пиццу в духовку поставила. Что такое типа итальянское, мальчики. Еще рано. И еще закусочка. Она у меня пока в холодильнике. Здесь просто сыр. И вот колбаска. Тоже чуть-чуть базилика. Я уже потом ее достану непосредственно. Нет, не падай, пожалуйста. И сладкие мои пирожочки. Можно дать козерка? Открыть же надо. Открыто, Котя. Там все открыто. Ты же не закрывал?